Да-да. Здравствуйте еще раз. Ой, здрасте. Блин, я пока шла, тут потемнело и похолодало так. Блин, можно я как-то у вас переночую, а завтра утром уйду? Ну, пожалуйста, да, заходите. Спасибо большое, блин. Только у меня один диван. Да. Ну ничего, я с краю посплю аккуратненько. Ну ладно. Там так страшно стало. Ужас. Ужинать будете? Я как раз грибочки чистил. Было бы отлично. Спасибо вам большое. Да, конечно. Располагайтесь.